Стихотворение называется «Страшно». На тонкой и склизкой тропке под пяткой валежник хрустнул. Как страшно! Мы стали робки, и это ужасно грустно. Мы словно зайцы дрожим, пугает фальцет нас и бас. Один несильный нажим шугнет с бородой карабас, и мы, как Пьеро и Мальвина, как куклы, оставим бунтарство и будем считать, что невинно любимое государство. Пойдем к нему на поклон, попавшись в замкнутый круг. Как в лавке посудный слон, оно рушит все вокруг. Культуру, образование убили народа слуги. Осталось одно название от медицины, науки. Такое не удалось тиранам самым жестоким, хоть ненависть их и злость пролили крови потоки. Как жалко страну, людей, да, жалко и не плевать. А время все жестче, лютей, всем скоро не сдобровать, но страхом мы облегчаем над нами насильников власть. Врагов мы напоим чаем, когда победим всласть.